Меня зовут Одра Дэвис. Я вице-президент по разработке продуктов питания и аналитическим исследованиям. Научные исследования, на которых основана разработка продуктов Nutrilite, принадлежат к самым разным сферам. Но в итоге вся эта работа ведется с одной целью — создать продукт, воплощающий в себе все лучшее от природы и от науки. Для получения лучшего от природы мы сами выращиваем растительные материалы. При этом мы руководствуемся зарекомендовавшими себя методами ведения хозяйства и не применяем в большом количестве искусственные пестициды и гербициды, которые могут повлиять на качество растений. Лучшее от науки в наших продуктах в том, что они совмещают в себе природные растительные материалы, богатые витаминами и минералами, и другие компоненты, необходимые для создания правильного состава. Научно доказано, что некоторые питательные вещества, особенно витамины, нужны организму в большем количестве, чем можно получить из растительных продуктов. Чтобы создать таблетки, которые легко проглатываются и правильно растворяются в желудке, используются ингредиенты, которые не встречаются в природе. Хороший пример — витамин С. Мы берем природный витамин С из ацеролы, затем дополняем его синтетической аскорбиновой кислотой до уровня, который ученые всего мира считают максимально полезным. Все эти исследования, проводимые компанией Nutrilite, не только позволяют нам поддерживать высшие в отрасли стандарты качества, но и создавать продукты, которые оказывают заметный эффект на здоровье и меняют жизни людей. Мы берем лучшее от природы из растительных ингредиентов высшего качества и добавляем лучшее от науки.